Очень много свайга, 2023. Искренний базар. Да я осип на микрофоне с 15 лет. Я заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Я не могу ебланить в барах, я сегодня на домашнем. В себе не разобрался, кому ты можешь быть старше. 6-8 это улица опасная, как никакая другая. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Кент отправился в рай из запаленного файзера. Я сделаю им вайб, битмейкер, можешь не класть. Делай базарит за джойнт, но он дует в аппарате. Ночевал в подвале студии, как на 5-метровой хате. Да, кстати, я теперь хаваю, но не забываю голод. Каждый братишка со мной, он ровный по типу пола. Не забьешь своим релизом, короче, там нету гола. Помню хуевое время, мы жили типа Ангола. Да, я сильно вырос, бра, мне надоел Макдональдс. Сделал этих денег и потратил на уколы. Пусть дяди из лейблов знают, что я оставил все здоровье там. Пробую дерьмо и знаю, улицы запомню. Отрываюсь в 6 утра, не помню, когда был спокойным. Игры рэперов и долбоебов мне похуй. Мне вообще похуй. Моя мама меня саппортит. Да я осип на микрофоне с 15 лет. Я заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Я не могу ебанить в парах, я сегодня на домашнем. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старше. 6-8 это улица опасная. Сегодня я не приеду домой, хотя